Не приходи на выборы, не совершай ошибку. Ишь, как Кремль кличет, видно, напуган шибко. После того, как реальному конкуренту отказали в регистрации, нам стало неприлично участвовать в этой профанации. Этот противоправный отказ имеет ключевое значение. Это уже не выборы, это переназначение. Результат известен заранее. Они впились во власть, как пиявки. А на нас им плевать. От нас хотят только явки. Не будь дураком. Не бери у шулеров бюллетени. В том, кто опять победит, ни у кого нет сомнений, ни тени. Зачем нам очередной спектакль с нашими голосами? Им надо, чтобы мы пришли. Остальное они нарисуют сами. Лучше информируй других о действиях беззаконных. Не позволяй фальсифицировать. Наблюдай, зови знакомых. И если наши граждане не поведут себя робко, чекисты вылетят из Кремля в два счета, как пробка. Не приходи на участок, не навлекай на себя позора. Не верь лжецам, не поддавайся на их уговоры. Из наших рук право выбора воры выбили. Не приходи на выборы, не помогай вести страну к гибели.